Формирование кыргызского народа. Как известно, сегодня этноним «кыргыз» является самым древним среди тюркоязычных этнонимов. Уже упоминалось, что как название племени или племенных объединений он появился в Восточном Туркестане. Недостаточность письменных исторических фактов, сведений затрудняет исследование проблем формирования этногенеза кыргызского народа. В связи с этим изучение было основано главным образом на археологических, антропологических, этнографических материалах, кыргызских эпосах и истории кыргызского языка. Этим объясняется также отсутствие среди ученых конкретного ответа на вопросы, как и когда происходило формирование кыргызского народа. Сегодня в исторической науке по этому вопросу насчитывается свыше 10 гипотез, которые можно распределить на 3 основные группы. Первая группа. Кыргызский народ переселился, мигрировал на территорию Тенир-Тоо с верховий Енисея, Минусинской котловины. Впервые это мнение высказал русский академик Миллер в своем труде «История Сибири». И сегодня есть ученые, поддерживающие и развивающие эту гипотезу. Они считают, что, появившись во второй половине первого тысячелетия до нашей эры, этноним «кыргыз» широко распространился в IX-X веках по всей Центральной Азии, от Енисея до Байкала и Алтая. Позднее кыргызы перекочевали на Тенир-Тоо, где в XVI веке и произошло окончательное оформление его как народа. Бернштам выдвигает гипотезу о том, что кыргызы переселились на Тенир-Тоо не одновременно, а многоэтапно в течение 1300-1400 лет. Вторая группа. В XIX веке ученые Валиханов, Бичурин, Аристов высказали независимо друг от друга мнение о том, что кыргызы не переселялись откуда-нибудь, они сформировались из племен, издревле живущих на Тенир-Тоо. Кыргызы являются автохтонным местным населением. Это мнение последовательно излагалось в нескольких изданиях истории Кыргызской ССР. Третья группа гипотез нашла широкое распространение в современной науке. В ее основу положены итоги специальной совместной научной сессии Академии наук СССР и Академии наук Кыргызской ССР, посвященной этногенезу кыргызского народа. В результате обмена мнениями между ведущими и авторитетными учеными Академии наук СССР и Академии наук Кыргызской ССР различных союзных республик было принято следующее заключение. Кыргызский народ и его культура сложились в результате взаимодействия по меньшей мере 2 этнических элементов – центральноазиатского и местного среднеазиатского. Один из важнейших узловых моментов этногенеза кыргызского народа, ближайший по времени, связан с событиями первой половины второго тысячелетия нашей эры. В эту эпоху на территорию Киргизии проникает с востока значительное большинство предков современных кыргызов, говоривших на уже сформировавшемся кыргызском языке. Существенным моментом этого заключения было признание центральноазиатского населения одним из основных узлов или основных этнических компонентов в этногенезе кыргызов. Эта проблема стала предметом изучения многих видных ученых. Вместе с тем, вопрос о зарождении ядра кыргызского этноса от центральноазиатских народов до сих пор остается спорным и нуждается в дополнительных исследованиях. Анализируя направление и характер этнических процессов, оказавших влияние на становление кыргызского народа, известный специалист по этнической истории кыргызского народа Абрамзом в своей книге «Кыргызы и их этногенические историко-культурные связи» пришел к следующим выводам. Первое. Процесс формирования племен, из которых сложилась кыргызская народность, происходил преимущественно на территории восточного Тенир-Тоо, внутреннем Тенир-Тоо, а также Памир-Алая и прилегающих горных областях Алтай, Прииртыш, Восточный Туркестан. Второе. Основу складывающейся в XIV-XVII веках кыргызской народности составили издавна обитавшие здесь местные тюркоязычные племена, группа пришлых, в основном тюркоязычных племен центральноазиатского происхождения, племена монгольского и казахско-нагойского происхождения. Большинство ученых не отрицают наличие в составе современного кыргызского народа енисейского компонента. Действительно, енисейские кыргызы участвовали в процессе образования кыргызской народности на Тенир-Тоо. Роль Мухаммед-хана в консолидации кыргызов. В XV-XVIII веках кыргызы продолжили нелегкую борьбу за сохранение своей самостоятельности. На территориях Средней Азии, Моголистана и Казахстана в этот период произошли важные политические события. Узбекские племена, кочевавшие в западных регионах Казахстана, пользуясь ослаблением государства Амир-Темира, напали на него, а затем полностью овладели страной. Кочевые племена восточной части Золотой Орды стали называться узбеками по имени Узбек-хана. Кочевники-узбеки, составлявшие основу войск Шейбани-хана, отняли власть у потомков Амира Темира. Большие изменения произошли в самом Моголистане. В начале XVI века северными областями страны завладели кыргызы.
По сведениям одного из летописцев, относящимся к 1510 году, из-за кыргызов в Моголистане не осталось ни одного могола. В 1514 году могольский хан Султан Саид захватил Кашгар и свергнул с престола Абу-Бекра. Большую помощь в этом ему оказал Мухаммед Кыргыз. Однако спустя некоторое время Султан Саид выступил против кыргызов. В условиях необратимого развала Моголистана, обусловленного разногласиями внутри феодалов, а также постоянной угрозой со стороны внешних врагов, Мухаммед Кыргыз смог объединить племена кыргызов. Консолидация кыргызских племен обусловила укрепление их сил, развитие этнического самосознания как народа. Попытки монгольских ханов завладеть Северным Кыргызстаном были безуспешными, так как кыргызы совместно с казахами мужественно отстаивали свою независимость. Вместе с тем, если предводители северных кыргызских племен ориентировались на укрепление союза с казахскими ханами, то в южных регионах старались поддерживать хорошие отношения с шейбанидами. Однако в продолжавшемся более столетия общем противостоянии кыргызов и казахов против феодалов, шейбанидов-моголов перевес оказался на стороне первых. В конце XVI – начале XVII века власть шейбанидов в Бухаре рухнула, бразды правления перешли к аштарханидам. История династии аштарханидов с 1599 по 1767 года тесно связана с политической борьбой узбекских племен, каракалпаков, казахов, калмыков, в которой принимали участие и представители правящей верхушки кыргызских родов. Особенно усилилось военно-политическое объединение кыргызских и казахских племен под эгидой казахского хана Тобокела. С помощью кыргызов Тобокел-хан в 1598 году за короткий срок подчинил все города на правом берегу Сырдарьи и устремился на Самарканд и Бухару.